Продовжуємо тему водних вид видів спорту. І наразі поспілкуємося про водне поле на Закарпатті. Відрадно, що команда із Ужгорода знову із медалями. Вони знову стали чемпіонами України. Мова про юнаків 2002 року народження, які наприкінці минулого місяця виграли чемпіонат України. Ну і наразі більше про це досягнення та загалом справи у водному полі на Закарпатті. Ми поговоримо із старшим тренером ОКДЮ США динамо з водного поля і Серфілом Василькіном. Доброго вечора кажу вам, пане, Срафіле, В першу. Чергу ще раз вас вітаю із таким досягненням. Відрадно, що вже не вперше Ужгород кращий з кращих на теренах всієї України з водного пола. Хоча дивно, басейнів, як то у нас кажуть, і немає. Інфраструктури належної немає, але ми кращі з кращих. Але про проблеми згодом давайте поки що про хороше і про досягнення. Як відбувався останній чемпіонат України наприкінці жовтня? наскільки важкою була боротьба для ваших хлопців? і Наскільки важко далося виграти золото? Действительно, дуже важко. Я давно уже таких тяжелых турниров не видел. У нас сложилась ситуация, когда, ну просто неожиданно, у нас перед соревнованиями заболел игрок основного состава, остался дома с температурой. И в первом же принципиальном матче с Харьковым мы приехали туда на два очка, опережая всех. На два очка Харьков, на три очка Львов и Одесса. Это основные наши противники, с кем мы играли и с кем надо было подтверждать. И в первой же игре с Харьковым сказалось, что не приезд нашего игрока основного. Буквально в первом периоде, мы играем по четыре периода, выгнали еще одного основного игрока с правом замены за неспортивное поведение, как посчитал судья. И в течение еще двух периодов, еще три человека за по три фала каждый, и они были удалены, и мы уже использовали запасного вратаря. К сожалению, это тяжелейший матч, и так продолжалось практически все игры. Мы оказались самой грубой командой по версии судей, и удивительно, что все наши игры, судили наши, судьи наших противников, то есть Львов и Харьков. Львов, Харьков, Львов, Харьков. По двое судей судили наши игры. То Но... То есть и... можем говорить про какую-то что все же таки отсудили? Нет, Добре, я бы не скажете? сказал, что это упередженность, понимаете, это было бы оправданием. Я думаю, что, скорее всего, нелояльное судейство, я бы так сказал, нелояльное судейство во всех принципиальных моментах, во всех абсолютно, к сожалению вот и так от первого до последнего дня. Драматизм вообще этого турнира он был в том, что мы после первого дня оказались на третьем месте, после второго дня на втором, после третьего дня снова на третьем и на четвертый только день мы вышли вперед. И вот эти три команды Харьков, Львов и Ужгород менялись местами. То есть можно было бы сказать, что любая команда могла выиграть. Мы могли быть и третьими, мы могли быть и вторыми, могли быть и первыми. Но в, первом же, в первой же игре у нас двое ребят были очень сильно травмированы. Это мы боялись, что сломали челюсть нашему игроку и палец второму игроку. И оба с первого дня уже не играли до конца турнира. То есть у нас один остался дома, два основных игрока получили травму, и мы уже до конца турнира их не могли использовать. И практически до конца турнира мы э, в запасе держали вратаря второго. Вот один раз он выходил, но вот это... И еще одного игрока у нас не допустили. Хотя, в принципе, это было неправильно. Э -э каждый год присваивают паспорт ватерполиста каждому игроку, где указаны все их данные, чтобы не было подстав, наверное... И на сайте он был выставлен, мы документы привезли, но сказали, надо было э, документ привести с, Ужго... э, с Киева на соревнования, тогда бы он участвовал. То есть и его не допустили. И у нас практически мы играли 9 игроков, то есть 2 запасных и один запасной вратарь. Вот так с первого турнира до последнего проходили эти игры. Конечно, если были бы остальные ребята, потому что мы два тура перед этим выигрывали с большим запасом, с большой прочностью, по многим компонентам мы превосходили противника наших э, противников. но в последней туре вот произошла такая вещь. поэтому очень много трудностей, но вы знаете, я думаю, что это большой плюс, потому что пройти такую школу, пройти такой тяжелый турнир, и выстоять, выдержать и тем более выиграть, я думаю, что это большой плюс нашим ребятам. Очень большой. Я навіть раз що так сложилось. Ну безперечно, це велика школа, і перемагати у такій ситуації. Я думаю, дійсно це теж на плюс. Як Закарпаття зустрічало в е, чергових чемпіонів України з водного пола? Чи відчули ви підтримку, чи відчули ви вітання? Ну не тільки морально, а й фінансову, десь можливо якусь матеріальну від міської влади від обласної, як взагалі віднеслися до того, що ми маємо чергове чемпіонів України? Ну почувствовать или нет. Знаете, после, последнего, после последней игры мы, конечно, обрадовались, но усталость была настолько сильная, что я вам скажу, сразу после награждения мы поехали домой и все повалились спать. Все. Мы в этот день только спали. То есть радоваться по большому счету мы как бы знали, но настолько сильно устали все. И вот в психологическом таком в смысле устали очень сильная нагрузка физически наши ребята всегда были готовы но учитывая что одна треть команды отсутствовала то конечно эта нагрузка была еще физическая плюс психологическая честно вам скажу мы пока не приехали в Ужгород мы ничего не чувствовали мы только спали там спали потом мы даже ни разу не смогли погулять по Одессе ни разу Просто игры были днем, перед играми надо готовиться, после игры надо обедать, отдыхать и практически разбирать игры, и мы никуда не могли выйти даже. Ну и погода была в Одессе, конечно, не очень хорошая, все время очень прохладно. И так мы уехали и мы практически спали до Ужгорода. А для нас такая большая неожиданность была, я правда не видал этот сюжет, говорят по телевидению было встреча, вот тогда впервые мы почувствовали, что мы что-то сделали. Это единственный день. Почему говорю единственный? Потому что буквально на следующий день мы назначили тренировку в связи с тем, что мы 11 числа едем на чемпионат Венгрии, мы в этом году участвуем в чемпионате Венгрии двумя командами. Давайте про это с годом а, згодом, детальнейше обговорим, действительно, потому что... И практически на следующий тема. день мы назначили тренировку. И радоваться ну, просто нет времени. Пока нет времени. Хотя я понимаю, ну, где-то исторический момент, все-таки не одна, а две команды в этом году выиграли что в тяжелейшей борьбе мы все-таки выдержали, мы понимаем, что у нас есть запас, и это нам придает сил. Ну и мы творим историю, вы, историю ну, водного пола. В какой-то что... мере, да, это история... Посмотримо, час покаже щодо Одеси. Як Одеса приймала про організаційні аспекти інфраструктури, Охарактеризуйте, будь ласка, рівень там водного пола. Ну і як взагалі проходив чемпіонат, в яких залах я сразу вам скажу уровень во всій Україні, не тільки Одеси, це і Львов, і Харків я имею в виду сильніші школи. Це, звісно, і Дніпропетровськ чуть менше положення всех очень трудное. у всех. Практически это на сегодняшний день мы будем так говорить, какая-то тень 90-х годов, потому что еще то, что осталось от советской системы, оно работало в 90-х годах, но практически все стало, как вам сказать, уменьшаться как шагреневая кожа с каждым годом. Бассейны пропадали, да и США закрывали, тренеры уезжали и уходили, бросали. Уходили в какое-то свое дело для того, чтобы прокормить семью практически. Сегодня я вам скажу, удивительно, мы от 21 века ждали много. Но дело в том, что 21 век, к сожалению, для нас начало тяжелейшее. И несмотря на это, я скажу, почему мы все-таки выглядим лучше. Если бы вот в 2012 году, в 2011 году наше руководство, я имею в виду, вы знаете, всех, вот трудно кого-то одного выделять, но я вам скажу, первое, конечно, это э, голова ОДА на то время, и сейчас тоже. Это мэры, два мэра, которые были, вы знаете, это Динамо, это практически все... Приложили усилия для того, чтобы мы имели возможность тренироваться. Вы знаете, сегодня в трудном положении финансово, и вот этот вопрос удалось решить. И когда нам предложили этот бассейн, а других, в других бассейнах мы просто играть не можем, при всем нашем желании. Ну, о мы и, говорим сейчас, про справу у нас, про буревистники, как да. я понимаю. А в Одессе на ревне и... инфраструктура? Вы выступали да, там в хороших на... умовах? в хороших, да. В хороших, но, ну, было там такое, что прохладно было два дня очень сильно в бассейне, детям было довольно прохладно, ребятам прохладно. Но там 50-метровый бассейн, конечно, это И совсем другое, всем. это совсем другое, Харькове 50-метровый бассейн, во Львове 25-метровый, 50-метровый теперь есть. В этом отношении, конечно, им лучше. Но але я... якщо говорити про наших, от якраз про басейни, ми з вами вже у цій студії одного разу піднімали тему, що от е, хлопчиків, яким, уж, яким уже по 16-17 років тренувати у цих умовах, в яких ми, е, які ми маємо наразі у басейні буревіснику, ще з роками стане складніше. Ми зараз виграли золото, ми зараз стали чемпіонами з поміж юнаків 2002 року народження, але далі. Е, далі я можу вам. К сожалению, только сказать, что далее у нас, я вижу, когда ребятам будет по 16 лет, а это через два года, это 2018 год, реально станет проблема, реально. То есть мы от нее никуда не сможем идти. Удовлетворить, скажем, этот бассейн уже не сможет максимум одну команду. То есть мы могли бы тренироваться одной командой. Но так как у нас две команды и обе неплохие, вы знаете, как мы можем оставить одну команду, а другую брать. Две команды помещаться практически сложно. А к 2018 году готовится еще одна команда. Мы взяли в прошлом году на себя эту тяжесть. Мы Будем так говорить, вне журналов практически пошла работа, мы набрали детей, потому что когда их нам набирать? Придет время, а их не будет. За да, лучше. И мы взяли на себя этот груз, и практически в 2018 э, году в чемпионате могут участвовать три команды. Как их поместить в этот маленький бассейн? Это практически невозможно. У нас нету одна вода, другая. У нас есть одна вода, на которой тренируются сейчас две команды. І вони повинні дати і результат. варто зазначити, що одна вода з однієї сторони глибша, що відповідає в принципі вимогам вот в є і е, ну, ми можемо на ній спокійно тренуватися а з іншої сторони. Там тільки дві да. команди розумію, на глубокі части, тя вже... ми все время міняємося. Ми уходимо одні упражні робимо на мелкій воді. А другая команда переходить на глубоку, де надо розігрувати лишнего, играть в в меншинстві. то тактичні наработки делать, упражнення. А ми їх не можемо просто. Якщо ми заговорили за інфраструктуру, то нещодавно у засобах масової інформації з'явилася інформація, що. А... Готується на Закарпаття будівництво сучасного водного комплексу, який би відповідав всім вимогам, де могли би розвиватися всі види спорту. А ми на цю тему думаю поспілкуємося більше із Робертом Левицьким, головою Федерації, федерації водних видів спорту. Але від вас із середини, що б дало такий, якби все, все ж таки втілилося в життя будівництво такого проекту, і ми мали свій сучасний водний комплекс Це, на Закарпатті? Знаєте, Я могу только сказать, это что-то революционное. Это настолько мощный может быть толчок, мощнейший, что сегодня вот взять обо всех нюансах рассказать трудно, потому что очень много возникает плюсов, которые надо будет выдержать. Первое это сразу нужны будут тренеры, а их надо готовить сейчас. Но нам еще никто не сказал, что этот бассейн будет. Да, этот проект. Ну, проект все нет. хотят, все думают. Но мы знаем по практике от разговоров до э, начала строительства ну, далеко. Вы помните, у нас уже был такой один проект. Ледовая арена. Это закон... Нет, не ледовая. Ну, а... Она просто уже несколько роков так само по паре Я сподеваюсь что у нас буде и не, арена, и будет она развиваться. У вас и ледовая арена. Я имею в виду водный комплекс, який был проект. w parku. – Pamiętaj. – I czym zakończyło się? Нічим ну сподіватимемося, що хоча б цей проект матиме позитивний результат, але ми будемо говорити вже безперечно, коли будуть якісь перші кроки і зрушення. Да, а да, повернемося так. до чемпіонату України. Він відбувся, як я розумію, він був для вас хорошою підготовкою і до а, чемпіонату Угорщини, в якому ви будете брати участь у цьому сезоні. Розкажіть детальніше, як вирішувалися всі організаційні аспекти для того, щоб заявити команду з Ужгорода у чемпіонат іншої країни. Шестнадцяти да, для нас. принес очень много приятного очень много хорошего и один из них это участие в чемпионате в венгрии это тоже один из исторических моментов я насколько знаю все поколения всегда восхищались венгрии которую вот вот она рядом рядом вот но это не мы к сожалению и в этом году мы провели большую работу один из э, организаторов чемпионата Венгрии. Я вам скажу, чтобы вы знали, есть два чемпионата Венгрии. Один чемпионат Венгрии, кто, куда иностранцы не допускаются, uh -huh. самые лучшие команды все равно не допускаются. Это очень консервативно, он никогда не бывает открытым юношеский. А второй чемпионат они все-таки э, решили делать с допуском иностранцев. Он такой региональный. И когда э, думали, в каком регионе его делать, то остановились на центральном регионе Венгрии, почему там много сконцентрировано лучших команд. У нас здесь есть команда, Деберцена не но они довольно слабоваты, поэтому в восточном регионе нам было бы ближе, но не сделали. Это мы решили делать там. В этом году мы выступали в бек на большом турнире, а это... Турнир проводит фирма «Диаполо», это сейчас очень известная фирма, она одевает ватерполистов, пловцов, очень мощно развивается. Ну, зараз нас звануватить эти рекламе, так и что они, давай, Нет, думать. это не реклама, это просто те, кто знает, что такое «Диаполо», это серьезный турнир, и юношеский в, в том числе. Поэтому мы участвовали в этом году, заявили специально на этот турнир, для того, чтобы поднять вопрос участия нашей команды. Мы там сыграли хорошо, мы практически не проиграли, мы финал проиграли только по пенальти. Но там очень много новых э, у них своих своеобразных таких э, правил, которые нам не позволяли сконцентрироваться, мы их не очень понимали, и поэтому мы играли по их правилам и не смогли приспособиться. Поэтому мы ничью сыграли в последний день. Ну и после этого уже у нас состоялся очень серьезный разговор по поводу участия в чемпионате в региональном чемпионате Венгрии. И они сразу, знаете, сразу сказали, да, мы согласны принимать вашу команду, потому что мы видим, она только украсит чемпионат. Ну, так они сказали, посмотрим, украсит или нет, но мы будем видеть. Но все это, скажем, ложится на плечи родителей, поэтому это не решало, Динамо это не решало, город или область. Это решало в первую очередь родители, выдержат ли они такой чемпионат. Это каждый месяц надо ездить в один из городов Венгрии, играть, что... играть две игры и возвращаться. То есть до июня месяца. Uh -huh. Это практически 6 месяцев. Мы два месяца пропускаем, а 6 месяцев мы играем вот таких игр. Конечно, это очень сильная для нас мотивация. Это хорошая школа. Это, ну будем так говорить, это школа другая. И крутиться в такой школе, конечно, мы с удовольствием. Как мы сыграем, не знаю, но я не думаю, что мы будем, я думаю, что выше середины. Насколько выше, время покажет. И мы заявились двумя командами. А -а -а. Родители дали добро, финансовая нагрузка на них, но вот сейчас мы решили вопрос, это тоже финансовый, это автобусы которые город совместно с областью решили этот вопрос на этот год. Що нам дадуть автобуси для того, щоб можна було тобто, все ж таки підтримка якась буде, тому що з однієї да, сторони підтримка є, але ви знаєте валютою хто дасть юнакам валюту за кордон і так далі. Тут ба я те кажу, що на жаль не завжди наші управління чи то держустанови можуть підтримувати участь у таких міжнародних європейських інших змаганнях, тому да, ну там Європа єдина. А ми мусимо і візи робити, і ну і так далі. Багато у нас проблем. А але як конфедерація України? Відреагував на те, що ви хочете в цьому в цьому сезоні взяти участь у чемпіонаті Угорщини. Вони позитивно сприйняли це, чи все ж таки ставили, як то кажуть, палки в колес? Не, ми не ставили їх в звісності. Перше ми юридично, як проконсультурувалися, і ми зрозуміли, що ніхто не може нам запретити. Мы имеем право самостоятельно решать этот вопрос. И мы молчали до последнего. То, что, Федерация Украины знает, что не знает. Узнали уже, да. Мы приехали в Одессу, и там нам сказали, как это вы влезли в чемпионат Венгрии. Но нам ничего не сказали. Я говорю, ну, от вас что-то зависело, то есть вы бы помогли. Нет, но все равно надо было сказать, как бы, ну, ревностно немножко относится. Почему? Я их понимаю в хорошем смысле, потому что каждая команда на Украине знает, что такое чемпионат Венгрии. Участвовать там, это, конечно, и честь, это и рост, это, ну, это и реклама для себя, для команды это и психологический барьер, когда ты встречаешься с иностранцами. Иногда команда готова хорошо, а встретившись э, с непонятным противником, тем более все слышат Венгрии, но это не значит, что все команды тем в Венгрии сильные. мы знаем, сильные. что в Угорщине э, да, сильное да, водное да, да. поло и развиток этого А про инфраструктуру я даже говорить не хочу, потому что плакать начну здесь, потому что то, что там делается, это ну в наше понимание вообще это невозможно понять, почему происходит такое. Фантастический бум. Я думаю, в Европе она одна из стран, где... Э, Спорт взаимокачественный. Не только водной, да, да, водного, Но Я говорю за водное там Количество бассейнов. Я не думаю, что кто-то может их почитать. Это настолько сложно почитать. Сколько городов, сколько сел, я имею в виду, которые имеют по 20 тысяч населения, абсолютно все. 20 тысяч, они все имеют бассейн. Все можете себе представить не, не один а по несколько и это и все отвечают по... они стандартам. строят только по стандартам если это они строят так, спортивный бассейн спортивный то есть обязательно стандарт там нету ни стандарта Ну, так не, не, не кажу ж тобі, не такий, uh, не, не такий принцип, як туда це в нас в Україні. На Туди приємно їздити, много увідети, почерпнути щось. Ну так грустно возвращатися. І коли ми не чому ми не можемо один батько. А як я розумію, вам дозволили грати? Ну, бо я зазвичай матч відповідь який приймають вдома, ви будете повністю всі ігри грати тільки в Угорщині, тому що знову ж таки питання інфраструктури. Да, да, там якраз один питання став сказали, що ми повинні бути хазяїми хоча б одного. Ну, одного тура обязательно. И, ну, все по понимали, что у нас нет условий, и сказали, ну, выбирайте город, договаривайтесь, где вы будете хозяевами. Мы в двух городах будем хозяевами. Это в Бекешчабо, наш четвертый год будет хозяевами, сразу в первом туре, вот 12-11 мы выезжаем, а не в Бекешчабо, а мы в Сегет. Uh -huh. А мы будем во втором туре в декабре хозяевами в Сентеше. Мы там уже играли много, там мы ездили, мы там у нас друзья большие очень. И благодаря вот этим связям нашим дружеским, потому что с, с главным судьей и организатором этого второго чемпионата мой хороший друг, с которым мы в одной команде играли за Венгров в ветеранах. І це допомогло нам в принципі. От гнідритися в цей чемпіонат. Я думаю, що це пойдеть, звісно, на пользу. Давайте вже на останок нашої розмови. А про першого суперника, з яким ви зіграєте, чи вивчали його, і коротко про готовність команди? Все ж таки. що скажете, де потрібно підсилення, кого нам не вистачає? Не підсилення нам не потрібно, тому що у нас команда готова. Ми приїхали з чемпіонату. Всі готові. Ми відпочили один день, один і все. В поїзді приїхали один день і всі почали тренуватися. Тобто вони в формі. І я думаю, що е, виглядати ми будемо добре там. І ми граємо першу гру з Сенташем, команда Сентеша і друга команда Сегіда. Угу. От дві і гри ми граємо, приїжджаємо а що в один день. Про цих суперників один день це важко, звичайно, фізично. Я всіх не бачив. Ми грали там Бекешча в цьому році. І... Команди не але ми виглядаємо там достатньо добре, але там не всі були. Там в цьому чемпіонаті, кстати, ще будуть грати румуни э, з Оради, э, команда Кошець і, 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 ага, і Серби. Серби э, такі місто Зренянін. Ми там колись грали турнір і, і з Ренянін. І от і останні огорці. Дуже хороша команда, але наша команда не гірша. От як ми зіграємо, не знаю, по, по дві ігри граємо, Ми граємо і через годину слідуючі гра, Да. Ну, але в перший день ми побачимо всі команди і вже будемо так знати, хто як грає, да орієнтуватися і готуватися вже там. Ну да. що ж, пане Істрафіло, мені залишається побажати вам тільки успіху. Ми зі своєї сторони гарантуємо вам інформаційну підтримку. Будемо висвітлювати а, ваші ігри. Сподіваюся, переможні ігри в чемпіонаті Угорщини. Тому повідомляйте, розказуйте. А Успіх. я пропоную на один тур поїхати з нами. Запрошите. Якщо у вас буде час, ми можемо поїхати. Ми з радістю. Ихать з нами, так що что... ми з радістю запрошуйте. Дякую, Дякую. гарно що говорили. Дякую. Дякую.